Привет! В этом обзоре познакомимся с совсем непопулярным планшетом. У него направленная специфика, планшетом Blackview Tab 7 Kids. Приставка Kids говорит о том, что он для детей. А почему я упомянул, что он не совсем популярный? Потому что по упаковке, по чехлу можно сказать, что не каждый захочет его купить себе просто для повседневного использования. И хотя внутри за этим чехлом кроется обычный планшет, но он не совсем приспособлен для обычного взрослого человека. Что я имею в виду, дальше буду рассказывать. Но сама упаковка, сам чехол, который явно говорит, что он рассчитан просто конкретно. Посмотрите, какой мягкий материал, защищает сам планшет. Конечно же, планшет не является противоударным, но чехол превращает его в такой себе противоударный от деток, которые явно не берегут устройства своим родителям. И у него не влагозащитный корпус. Упускать можно, а попадание в воду он не переживет, потому что это не какая-то защита IP68. По натуре он сам по себе обычный планшет. Извлекаем его, вот, обычный планшет. Если себе вдруг как-то вам получилось купить его, можете использовать даже без этого чехла. Прикупить отдельно чехол. Тоненький, компактный, практичный, и познакомлю со всеми функциями. Он является бюджетной серией, но для деток как раз то, что нужно. Смотреть мультфильмы, играть в игры и не переживать, что дорогое устройство дети разобьют. Также отлично подойдет и для пожилых людей, потому что здесь реально огромный шрифт и огромные значки. Давайте знакомиться. Упаковка явно отличается от обычного планшета. Она огроменная. Здесь нужно было просто куда-то разместить этот чехол плюс аксессуары, которые я вам дальше покажу. На упаковке явно видно отметка, что память оперативная увеличивается с 3 гигабайт, именно ее столько здесь, до 5 и встроенной 32 гигабайта. 3.32 версия, других не существует. С обратной стороны некоторые характеристики, самые главные преимущества. Android 11, что уже говорит о том, что модель в принципе начинает устаревать. Бюджетный процессор T310, 10 дюймов экран с разрешением 800 на 1280 HD+, IPS матрица, камера передняя на 2, задняя на 5, встроенный аккумулятор 6580, и оперативная память. Помимо самого чехла в комплекте идет и защитное стекло, но на экран наклеена пленка. Пленка, которую нужно снять и приклеить вот это стекло из комплекта. Уже искать не нужно. То есть чехол и стекло, и у вас превращается планшет своего рода противоударный. Защитит и внешне, и экран, насколько это возможно. Правда, детки могут чем-то и хорошенько ударить по экрану, и не поможет это и стекло. Он упакован просто вот так вот лежит. Никакого каркаса, так как здесь и так уже чехол все свое делает дело. Здесь аксессуары. Среди аксессуаров скрепка. Она нужна для того, чтобы извлечь лоток для сим-карты или карты памяти. Он здесь есть. Блок питания от Blackview фирменный. Кабель USB Type-C на обычный USB. И на блоке питания характеристики 5 вольт, 2 ампера. 10-ваттный блок питания. Этим блоком питания аккумулятор емкостью 6580 заряжается около 4 часов. С обратной стороны, хотя очень много места, но там ничего, кроме как инструкции, больше ничего нет. Как инструкция? Вынужденная небольшая книжка, в которой указаны, включая на русском языке, какая информация содержится и как пользоваться для самого, так сказать, начинающего пользователя. Теперь проведем тест блока питания. Запускаем на тестирование по протоколам. Все, что будет гореть зеленым, это его родной протокол зарядки. А проведя тесты на протоколы, меня это немного напугало. Почему? Потому что хотя написано, что 5 вольт 2 ампера, но он чисто, без всяких протоколов, просто выдает 5 вольт. Но выдает ли он 2 ампера, мы сейчас это проверим. Но никакие протоколы зеленым не засветились, кроме как DCP, то есть обычный стандарт зарядки. Сейчас я подключу нагрузку и проверим его на нагрузку. На дисплее сейчас будет видно, сколько он тянет и где у него есть проседание. 2 ампера свои явно выдает, ток не просел. И начинаю потихоньку добавлять в десятках. 2,2. Отлично. Тут он соответствует. Чисто просто дешевый блок питания для зарядки. Модель доступна в двух цветах. По чехлу внутри, конечно же, сам планшет серого цвета, а вот
цвет отображается по чехлу. Вот такой вот голубой и желтая вставка держателя из мощного пластика и розовый. Материал чехла действительно качественный и состоит из двух видов материала. Во-первых, это крепкий пластик, который отвечает за переноску данного планшета. Удержание его в виде портфеля, сумки. Переносить его удобно, деткам пользоваться, и это же может быть и подставка. Пожалуйста. Раз, установлен. Раз, установлен. Практично, жестко, очень крепко держится, и она вращается. Поворот с легким таким проворотом. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, то есть в разные стороны. Закрыли, держится. Все находится максимально удаленно от поверхности. Углублен модуль камеры, углублены все разъемы. Но удобно добраться сюда пальцем, включить громкость, но не совсем удобно во время зарядки использовать этот планшет, чтобы играть. То есть вы его вот так вот взяли, и здесь уже торчит провод, то значит надо тогда с правой стороны и использовать зарядку, перевернуть, камера тогда будет вниз, здесь динамики. Тут будет включение снизу, а вот здесь уже зарядка. То есть, когда детки любят вот так вот поиграть. Но это мелочи, это я делюсь своими наблюдениями. Каркас самого планшета очень качественный. Ну а сверху экран помимо стекла будет еще и защищен вот таким вот удаленным от экрана практически 7 мм в высоту по краям самого чехла. Это действительно защищает. Сама идея создания такого варианта чехла или тип планшета направленности для детей не нова. Компания Blackview выпускала ранее тоже планшет, и наверняка был спрос для семей, где детки подрастают и нужна какая-то техника для развития. Как раз это заменяет и интерактивную доску своего рода. И другие бренды тоже это делали. Ссылки оставлю в описании как на эту модель, так и на другие варианты. Планшет сам по себе не выскальзывает из этого чехла, и нужно приложить достаточно усилий, не боясь его как-то повредить. Нажимаем на один из углов и извлекаем. Вот так. Сам чехол очень гибкий. Материал, ну такой прям огонь. Как будто подушка безопасности для планшета. Цена на момент обзора около $124 с бесплатной доставкой, плюс есть еще купон. Ищите при покупке купоны. В итоге можно купить его даже за $119. Сам планшет выполнен в темно-сером цвете. Приятный металлический корпус. Здесь располагается на левом торце от экрана все элементы управления. Гнездо для зарядки USB Type-C. Здесь микрофон, кнопка громкости, кнопка включения. Сверху располагается гнездо для наушников 3,5. Здесь лоток для сим-карты. Давайте откроем его, посмотрим. Выглядит он обычно. Здесь либо 2 нано-сим-карты, либо одна сим-карта и карта памяти до 1 терабайт. Устанавливаем назад сим-карту Live и будем тестировать в режиме звонков. В верхней части, где располагается лоток, больше ничего нет. С этой стороны также ничего нет. Снизу 2 динамика. Здесь стереозвук, громкость достаточно, и дальше вы услышите не только тест громкости, но и качество звучания. В верхней части в горизонтальном состоянии располагается 2-мегапиксельный модуль. Датчика освещения и приближения здесь нет. С обратной стороны располагается модуль со вспышкой. Модуль на 5 мегапикселей, рядом вспышка. Включаем планшет, происходит разблокировка по лицу, и она здесь очень хорошо отрабатывает. И теперь давайте проверим, как светит данный фонарик. Заходим, включаем фонарик. Вот так. Ну, для планшета примитивно, но подсветить сможет. Здесь установлена IPS-матрица без воздушной прослойки между сенсором и экраном, и сверху находится стекло. Стекло защищено пленкой, но лучше стекло защитить стеклом. То есть, понимаете, сенсорная поверхность именно из стекла. Упоминаю об этом, так как в бюджетниках можно ожидать что угодно, но здесь у нас стекло, и достаточно хорошее. При надавливании у нас не спешит появляться какие-то разводы. То есть действительно стекло хорошее. Размер значков, о которых я упоминал, здесь явно бросается в глаза. Ну, попасть даже большим пальцем с легкостью можно, потому что практически размер взрослый палец. Шрифт
правда, не такой большой, нужно присматриваться. По весу планшет составляет 536 грамм. И это неудивительно, ведь помимо металлического корпуса, стекла, аккумулятора и всех внутренних деталей, он весит достаточно увесисто, что говорит о качестве. Изначально он приходит напичкан разными детскими программами. Отдельно есть папка игры. Вот она. Здесь некоторые игры. Игра есть и музыкальная, и для развития, и гонки, и еще какие-то, которые бы я удалил, чтобы дети в них не играли. Но это мое личное мнение. Ну а что касается программного обеспечения, то здесь имеется FM-приемник. Без наушников, конечно же, он работать не будет, но он здесь есть. Также есть отдельно режим игровой, чтобы можно было сосредоточиться на игре. Управление системой есть отдельно программа, очистка пространства, управление приложениями и интеллектуальное энергосбережение. Но можно в один клик это все осуществить. Также есть блокнот, погода, помощник по переносу данных, чтобы из одного устройства перенести информацию на этот планшет или же с этого планшета на другой. Есть программа морозилка, с помощью которой можно заморозить какую-то программу, чтобы она не запускалась вообще и не использовала ресурсы вашего планшета, если вы вдруг не знаете, что с ней делать. Системные приложения заморозить невозможно, только те, которые установили вы. Ну и предустановленная программа Office. Конечно же, установлены все Google сервисы и отдельная папка для детей. Заходим сюда. У нас запускается как бы отдельное такое лаунч-меню. И здесь мы можем входить в настройки детского режима. То есть сейчас все, что вы видите, доступно для детей. Галерея, камера, видео, темы изменять детские. Прямо вот для детей интерактивная доска. Музыка, детский магазин, даже выход в интернет в браузер. Все это родители могут настроить. Вверху все крупно отображается, вся нужная информация, чтобы детки были в курсе. Заходим в меню. Здесь пока ничего нет, но здесь есть и замки. Это значит, что можно настроить родителям, как использовать данный планшет в той или иной ситуации по времени интернета, по времяпровождения за вашим планшетом, точнее за планшетом вашего ребенка, сколько он проведет, и многое другое. На самом деле следить, что делают дети в электронных устройствах, нужно. Это действительно мудро, не ограничивать их во всем, но помогать понять, почему нельзя пользоваться тем или иным каким-то приложением, или же не заходить туда и объяснять почему. Потому что если детям запрещать, но не объяснять, будет беда. Ну а чтобы выйти из этого меню, необходимо нажать на эту кнопку и подтвердить выход. Мы выходим вновь в нормальный режим планшета. Вот отсюда можно выйти только с помощью родительского пароля. По умолчанию он 4.0, которые указаны были при настройке. Изменить его также можно. Мы сейчас вернулись в обычную оболочку, скажем так, для более взрослых уже. И это хорошо. Будем продолжать тестировать. Зайдем в программу AnTuTu Benchmark. Программа показывает нам, сколько по всем таким вот среднестатистическим данным происходила настройка, параметры, тесты. И выдала 154 289. Использовалась программа по графике версия Lite. Крупная версия, кто понимает, о чем я, не устанавливалась. Скачивается отдельно только Lite версия. Ну и во время тестов температура поднялась на 4 градуса, что вполне нормально. Также я провел тестирование памяти по скорости. Можете, для тех, кому это важно, остановить и посмотреть. Давайте теперь посмотрим все параметры через программу AnTuTu Benchmark. Даем все разрешения. BlackView Tab 7 Kids, модель Tab 7 EEA. Также указана, какая плата и какой тип процессора. Android 11. Прошивка модема. Также указано разрешение экрана 1280 на 800, 5 мегапикселей модуль задний с разрешением 2592 на 1944. Указан тип памяти и сколько ее здесь. Указан какой процессор. Процессор здесь, как я и говорил, очень бюджетный, но для всего самого необходимого и какого-то подтупливания во время игры, учитывая, какой у меня в руках планшет или во время использования, я не заметил. Конечно же, он медленнее, чем у меня планшет Xiaoxin Pad Lenovo версия 2022. Обзор на него можно вот здесь в подсказках посмотреть. И это неудивительно, ведь там Snapdragon. Но мы говорим о BlackView
Tab 7 Kids. И для детей этого процессора на 4 ядра с головой будет хватать. Максимальная частота разгона 2002 МГц. 12-нанометровый техпроцесс и, в принципе, хватает с головой для деток. Так сказать, для того, чтобы развивались, этого с головой хватает. Процессор не прожорливый по питанию, хорошо держит аккумулятор. Дальше мы сейчас поговорим о том, как это все выглядит наяву. Модуль за графику отвечает PowerVR ROG GE8320. Плотность пикселей здесь 150 ppi или 149 dpi, примерно в среднем такое число. 60 Гц экран и проверим тест мультитач. Он у нас на почти 10 касаний, но вот где-то 10 не донаходит. Почему, не знаю, вроде бы соприкосновение все четкое. Нет, споймал, все-таки выдавил, так сказать, надавив на экран. Может, потому что здесь пленка приклеена. Со стеклом, может, будет получше. Вот такие вот тесты. Емкость аккумулятора 6580 установлена производителем. Ну а проведя зарядку через USB-тестер, показатели были чуть больше 6100 мАh. Ну а проведя тест в YouTube от 100 до 0%, этот планшет отлично себя зарекомендовал, как для детского планшета на полноценный день просмотра видео с головой хватит. Правда, по такой продолжительности детям использовать данный планшет по времени не стоит, это вредит и уму, и глазам. Ссылка на этот тест есть в подсказках, в описании и в закрепленном комментарии. Поддерживает двухдиапазонный Wi-Fi, версия Bluetooth 5.0. Также поддерживает все современные бенд-стандарты, которые нужны для того, чтобы хорошо работал 4G. Сейчас у нас работает сим-карта, связь отличная, очень хорошо принимает Wi-Fi. Когда его запускаешь, он показывает даже кучу соседских, каких-то из соседних домов Wi-Fi сигналы. Датчиков в этом бюджетном планшете очень мало. Акселерометр есть. Датчик сильного движения есть, шагомер, детектор шага и еще несколько. Стационарный датчик обнаружения движения и все. Всего 6 датчиков. Но больше в принципе и не нужно. Запустим программу GPS Info. Я стою у окна, на улице пасмурная погода. Начало марта 2023 года. Посмотрим, как он сделает свой первый тест. Около минуты, холодный старт, и он уже споймал 3 спутника, но вот сейчас их снова потерял. И все-таки прошло 2 минуты при спутниках, которые видит 8, и число постепенно растет. Но думаю, что дальше он будет связываться быстрее. Типы спутников: GPS, Galileo, Beidou и GLONASS. Но GLONASS сейчас он, кажется, еще не обнаружил в воздухе, но он их точно поддерживает. Поэтому поначалу наберитесь терпения, может быть минутку-две он выходит на связь, а потом держит их стабильно. 11, уже 13, то есть скакает, а больше 3 это уже точная навигация до самого необходимого места назначения вам проехать позволит. Отлично. Проверим телефонную связь. Набираем номер. То, что здесь записи разговоров нет, это мы явно видим. Громкость. Вас вітає LifeCell. Достаточно. Мій LifeCell та мобільний застосунок. Учитывая, что это мобильная связь. Щоб дізнатись, як отримати акт рахунок надо. Достаточно громко и отчетливо слышно. А давайте проверим диктофон теперь, как он записывает. Запускаем его, разрешаем, включаем настройки, смотрим тип файла. Максимальный стоит в MP3. Кстати, можно установить и таймер записи, чтобы включился в назначенное время записываться, что очень здорово. Можно настроить, куда сохранять, если любите много записывать. И нажимаем запись. Проверка. Сейчас вы звук слышите именно с этого планшета. Первое, я всегда его возвращаю на стол для обзоров, чтобы проверить, как на максимально удаленном расстоянии он записывает. Судя по этой голограмме, туда. Теперь беру в руки поближе, уже разговариваю поближе. У нас здесь отверстие. Ну, я немного в замешательстве. Я уже около 2 минут пытаюсь найти, где он находится, и вот кажется здесь. 1, 2, 3, 4, максимально близко. Даже потому что, хотя здесь есть отверстие, но я подозреваю, что это отверстие, это у нас отверстие для того, чтобы нажать и сделать reset. То есть перезагрузить его, если вдруг он подвис. Я нашел, ребята, вот он. Вот здесь находятся все элементы управления, отверстия. А вот теперь посмотрите, гнездо для зарядки. Подношу ближе. Присмотритесь. Видите вот эту маленькую дырочку?
даже заметить тяжело. Именно здесь находится этот микрофон. Вот теперь логично, да, и во время разговоров звук идет, вот если посмотреть отсюда, улавливает голос, здесь динамики, ну и вполне отлично. Это я уже не первый раз встречаю, такой слегка спрятанный этот вариант. Теперь будем проверять звук. Устанавливаем максимальную громкость, добавляем ее и запускаем программу Zedge для тестирования заранее заготовленных звуков. Поехали! Напомню, что никаких обработок я не произвожу, никаких усилений. Звук действительно стерео, в некоторых треках он прям объемный, классный и достаточно громкий. Не как из кастрюли. Отлично, тест пройден. Теперь немного об играх. Скажу, что планшет, естественно, с таким процессором не является игровым, но игры все запускать будет. Например, я запустил игру Asphalt Nitro. Для самых обычных игр детям с головой будет хватать. Вот вам тому пример. Управление будет производиться с помощью акселерометра, громкость максимальная, меня аж перекрикивает. Деткам поиграться с головой хватит. Тест с игрой провели, теперь еще некоторые режимы, которые вас тоже наверняка интересуют. Если запустить запущенное приложение вот так вот, то можно увидеть, какие поддерживают разделение экрана. Например, кликая на три точки, можно увидеть, что есть кнопка «Разделить экран». Экран разделяется. В настройках экрана есть ночная подсветка, темный режим и есть типа газета. Вот просто включается такой монохром. Также есть настройка цвета и контрастности. Есть функция размер шрифта, который установлен здесь максимальный, хотя он на вид кажется не максимальный, хотелось бы побольше. Есть раздел запись экрана. Можно записывать. Дети это любят, чтобы записать что-то, а потом показать родителям. Показывает звук с устройства, записывает и нажатие. Также есть отметка «Отображать скорость интернета в реальном времени». Активируем, и скорость у нас стала отображаться рядом с значком Wi-Fi. Есть настройка меню по темам, звук. Здесь есть отдельно включение вибро. Я установил пока без вибраций. На каждую сим-карту можно также настроить, как и в телефоне, свой рингтон. Управление жестами поддерживает разные функции. Есть виртуальные с помощью 3 кнопок, есть с помощью жестов. Есть функция активация при поднятии. Это значит, что планшет, если выключен, вы его берете в руки. Он включается, видит лицо, разблокируется, что тоже здорово. При проверке обновлений никаких данных не выдается.
Пишет, вы пользуетесь последней версией, обновления не прилетали. Будет ли обновление до 12 версии хотя бы, я не знаю. Ну а увеличить память с 3 гигабайт до 5 можно в разделе о планшете. Потом переходим в раздел оперативная память, и здесь этот пункт активируется. Шкала регулируется, можно отключить, если в этом нет необходимости. Давайте посмотрим, сколько сейчас задействовано оперативной. 3 всего. И 1 гиг доступно. Если вам кажется, что ее маловато, то включайте этот режим, как сейчас это сделано у меня. Если чувствует себя планшет нормально, то отключите. Теперь запустим камеру. Камера здесь полноценно с автофокусом настраивается. Есть все полноценные настройки. В настройках показано даже, куда можно сохранять. Если есть флешка, будет скачиваться и фото, и видео туда сразу. Перейдя в настройки видеосъемки, у нас максимальная съемка в 720 на заднюю камеру и точно так же на переднюю камеру, если перейти в настройки. Подойдет для учебы детям. Эти камеры способны передавать хорошую картинку. И подведя итог, могу сказать, что планшет явно занимает место в своей нише в разделе планшетов для детей. Или же для более пожилого возраста. Правда, не совсем может будет удобно им пальчиками туда к отверстиям добираться, потому что тут все-таки как ни крути, а надо добраться, а у пожилых людей проблемы уже и с пальчиками, артрит, размер, может быть ногти большие, огрубевшая кожа и так далее. Но это уже в зависимости от обстоятельств. Сам планшет хорош, по цене доступный, версия памяти хорошая. Не так сказать, чтобы он был ущемлен в чем-то по параметрам или по внешнему виду. Нет, вот если бы просто пришел бы без чехла, как обычный планшет для взрослых, он тоже отлично справляется. Ведь серия Tab у компании Blackview богата. Кстати, на данный момент готовлю предобзор на планшет Blackview Tab 16 с 11-дюймовым экраном, 4 динамиками и еще много интересного в этой модельке. Все расскажу в предобзоре, а потом еще и закажу этот планшет, чтобы полностью протестировать его самостоятельно. Предобзор уже на канале, ссылка есть в подсказках. Если у вас остались вопросы, пишите об этом планшете. Что думаете вы? Некоторые из вас, кто посмотрел распаковку, уже думали даже прикупить его детям. Забыл упомянуть, что поддерживает подключение клавиатуры или же флешек через OTG. И теперь, думаю, осталось вам посмотреть только фотографии, видео, как дневной, так и ночной съемки. А я с вами прощаюсь. Всем спасибо, пока. Запускаю съемку во время обзора. И это съемка видео в 720 на задний модуль камеры. Я подношу для того, чтобы вы увидели, как снимает. Нажимаю автофокус. Ну, это у нас будущий обзор гарнитуры от бренда Anker Soundcore Sports X10. Спортивные и не боятся погружения в воду наушники для спортсменов. Вижу тесты в помещении, только уже передний модуль камеры. Полная темнота. Сзади меня, да. И здесь обычное освещение. Помещение в подземном переходе. Съемка при обычном освещении ламп, так сказать, комнатном, снимает терпимо. Терпимо. И сейчас я в кадр тоже попаду. Тесты в помещении. Ну что ж, это уже ночные тесты. Ночью видеозапись, задняя камера. Все темнее, чем на самом деле. Светочувствительности никакой. Ну, это нормально. Сейчас пройдусь, сами увидите, как работает стабилизация и автофокусировка. Посмотрим время. Так, время. Ну, с фокусом нормально в ночное время. Вот рядом хорошо освещенное место, то терпимо. Вокруг гораздо ярче все. Сейчас включу передний модуль камеры. Это передний модуль камеры очень приближает и очень много шумов. В ночное время он просто непригоден. Сзади фонарь. Ну, вот этим хорошо подсвечивает. Теперь пару фото.